Скипетры и державы дать булыжнику дубинку. В 1923 году от двуглавого орла вообще отказались. Он вернулся спустя 70 лет. Но все-таки некоторые моменты все-таки герб претерпел в своих изменениях. В частности, фон, на котором изображен герб, становится красным. Раньше он был желтого цвета. И если мы возьмем герб 1917 года, то цвет самого орла был черный. Двуглавые орлы вновь украшают шпили исторического музея и фасад Большого театра. О прошлом напоминает лишь 100-рублевая купюра. На ней фронтон Большого еще с гербом Советского Союза. Наталья Матюшина, Сергей Абрамов, Сотник, Вадим Горбунов, Первый канал. Бородинский хлеб. Ароматный, пряный. Ну а какой вкус?